в замке. Да. Если он будет маленький, то при нагреве Подпилить оно надо будет, да? сомкнется. И уже при установке вы Ага. засовываете это Вот. кольцо, Вот. борт его проталкиваете, Ага. и щупом меряете. Все, все. Все, ладно. Это уже при сборке батареи. Ага. Мы обрабатываем. Все. Так, мне... Скотчем от поршня. Все хорошо. Сколько дней? Даже не шлифовано. Сколько дней это? То есть если перепутать, он Дня может три даже и- ориентировочно. Дня 3. Ну, давайте 5. Давайте 5. Так, мне на выезд пропуск нужен? Да. Дайте, пожалуйста, пропуск. Все, все детали оставил. Все good. Все будет ремонтироваться.